Глава 15. Не позволяйте предпринимателю мешать духу предпринимательства. Никакое организационное обновление, никакое национальное возрождение промышленности невозможно без смелого шага отдельной личности. Харви А. Хорнстайн, Managerial Courage. Фрапучино. Было бы большой ошибкой не изобрести его. Мне просто сохранять в себе предпринимательский дух. Он часть моей натуры. Но для того, чтобы подтолкнуть других работников Starbucks мыслить и действовать как предприниматели, требуются усилия. Иногда труднее всего для мне подобных сдерживать себя, позволяя идеям других прорастать и зацветать прежде, чем будет принято решение. Многие предприниматели попадают в ловушку. Они так захвачены своим собственным видением, что когда идея возникает у какого-то сотрудника, особенно у такого, который не вписывается в уже существующее видение, возникает соблазн подавить ее. Я почти сделал то же самое с одним из самых успешных продуктов Starbucks – ледяной смеси черного кофе и молока, которую мы называем фрапучино. Вот как это случилось. Дайна Кэмпион управляла сетью из десятка кофеен Starbucks в Санта-Монике, штат Калифорния, и ее окрестностях. Она и ее управляющие кофейнями все больше отчаивались, поскольку у близлежащих кофейных баров прекрасно шли дела благодаря Гранитас, сладким разбавленным холодным кофейным напитком, очень популярным в жаркую погоду, особенно днем и вечером. Starbucks предлагала латте со льдом и мока со льдом. Оба напитка подавались с кубиками льда, но все больше и больше посетителей просили смешанные напитки. Когда им говорили, что в Starbucks такие не продаются, они уходили к конкуренту. Люди, работавшие в наших кофейнях в Южной Калифорнии, много раз просили нас придумать такую смесь, но мы отказывались, поскольку не считали это истинно кофейным напитком. Я особенно сопротивлялся этой идее. Казалось, она размоет цельность того, что мы олицетворяем, и это будет похоже скорее на какой-нибудь коктейль из ресторана быстрого питания, чем на требуемое настоящим ценителем кофе. В сентябре 1993 года Дайна поставила вопрос ребром. Дэн Мур, в прошлом региональный менеджер в Лос-Анджелесе, переехал в Сиэтл для работы в отделе розничных операций. Он понимал потребности южно-калифорнийского рынка и мог выступить в поддержку этой идеи в Сиэтле. Дайна поделилась с Дэном своими идеями, и он договорился о покупке блендера. На свой вкус Дайна выбрала кофейню в сухой долине Сан-Фернандо, где спрос на смешанные напитки был так же высок, как летняя температура. Партнеры установили блендер и начали экспериментировать. Их первая попытка была далека от совершенства. Напиток был недостаточно сладким, а консистенция неоднородной. Дайна и Дэн представили свои результаты в отдел питания и напитков для разработки смешанного напитка для следующего эксперимента. В начале 1994 года в мой кабинет на пробу принесли опытный образец нового напитка. Он основывался на порошке и имел неприятный известковый привкус. Мне показалось, что напиток ужасен, но это только мое неприятие идеи. И все же, помня опыт с обезжиренным молоком, я согласился протестировать его на посетителях, начиная с мая 1994 года. Дайна передала проект Энн Юинг, которая в то время заведовала кофейней на 3-й улице в Санта-Монике, на территории открытого рынка, где после обеда и по вечерам собираются туристы и покупатели. В теплом климате горячий кофе в такие часы не особенно популярен. Энн и ее заместителю Грегу Роджерсу напиток не понравился. Они решили его улучшить. Грег, будучи в свободное время комедийным актером, работал с Энн в Калифорнии в предпринимательской компании, которая придумывала вариации фруктовых коктейлей, смузи, йогуртовых напитков. Поэтому они знали, как надо варьировать вкус. Они отказались от порошка и взяли за основу свежезаваренный кофе. Были опробованы разные компоненты. Время смешивания увеличили с 10 до 25 секунд. Изменили соотношение льда и жидкости, опросили посетителей. В то лето Говард Бехер посетил Лос-Анджелес. Дайна повезла его в кофейню на 3-й и показала 2 варианта напитка. Из отдела питания и напитков и версию Энн и Грега.
Он отдал предпочтение напитку Энн и Грега и привез его в Сиэтл, чтобы дать попробовать мне, со словами «нам нужно это внедрять, клиенты постоянно просят его». Директор отдела питания и напитков отдал рецепт команде консультантов по пищевым технологиям, которые применили свои знания о пищевой химии и разработке новых продуктов и усовершенствовали его. Они придумали великолепный на вкус продукт, куда вошло молоко с низким содержанием жира, дававшее вкус скорее льда, чем сливок. В октябре мы начали тесты в 12 кофейнях Южной Калифорнии. Затем провели исследования еще в нескольких городах, чтобы получить более полную картину. Оказалось, что смешанные в блендере продукты были фантастически популярны и нравились гораздо больше, чем вариант на порошке. Я попробовал его и понял, почему. Он был восхитителен. Мы хотели придумать какое-нибудь особенное название, чтобы оно стало фирменным для Starbucks. В июне 1994 года, после приобретения The Coffee Connection в Бостоне, мы унаследовали их продукт фраппучино – холодный водянистый напиток. Он нам не понравился, но название было прекрасным. Оно вызывало ассоциации и с холодом фраппе, и с кофе в капучино. И мы решили так назвать новый смешанный напиток. Но сомнения оставались. Мы уже вели с Pepsi разработку слабогазированного холодного кофейного напитка в бутылке, который, как я думал, был намного более обещающим. Фраппучино – привлекательное название. Все-таки мне казалось, что продавать его в наших кофейнях – ошибка. Я считал его скорее молочным, чем кофейным продуктом. А жужжание блендеров рядом с аппаратами для варки эспрессо – разве не кощунство? К концу 1994 года мы решили развернуть продажу фраппучино по всей стране, во всех кофейнях Starbucks, чтобы официально вывести напиток на рынок 1 апреля, до того, как погода станет жаркой. Возможно, с первого взгляда это легкая задача, но работникам отдела розничных операций она показалась неосуществимой. Чтобы адаптировать 550 кофеин, установить блендеры и обучить бариста готовить новый напиток, оставалось менее 5 месяцев. Дэн Мур стал координатором. Фраппучино моментально стал хитом, потрясающе удачным ударом по мячу. Слава о новом напитке быстро распространялась из уст в уста. Постоянные посетители рассказывали о нем своим друзьям. Многие женщины в особенности оценили тот факт, что он содержит мало жиров, и частенько стали заходить на чашку фраппучино после пробежки или тренировки в тренажерном зале. В тот год продажи фраппучино составили 11% летних продаж. Он резко увеличил показатели прибыли, и наши акции взлетели на рекордную высоту. В финансовом 1996 году, первом году на общенациональном рынке, мы продали фраппучино на $52 миллиона, что составило 7% нашего общего годового дохода. Я был неправ, и я был в восторге от напитка. Отказ от него был бы наибольшей из моих ошибок, но я ее не сделал. В конце 1996 года Business Week назвала фраппучино одним из лучших продуктов года. Разрушил ли он целостность Starbucks? Наверное, так посчитает приверженец чистоты кофе. Но главное, что так не посчитали наши клиенты. Фраппучино не только стал прекрасной альтернативой кофе в летние месяцы, но и познакомил со Starbucks людей, которые его не пьют. Кроме того, чем дольше я сам пил фраппучино, тем больше он мне нравился. Самое замечательное в этой истории – отсутствие серьезных финансовых исследований и авторитетных консультантов, которые предоставили бы 10 тысяч страниц материалов в подтверждение своего мнения. Мы даже не делали того, что крупные компании считают сколько-нибудь надежным тестом. Никакая корпоративная бюрократия не вставала на пути фраппучино. Это был абсолютно предпринимательский проект, и его блестяще выполнили в той Starbucks, которая уже не была маленькой. В октябре 1995 года Дайна, Энн и Грег получили президентскую награду Starbucks. Дэну присвоили звание управляющего года среди неторговых отделов. Когда кто-нибудь спрашивал, считают ли они, что Starbucks корпоративно и бюрократично, в ответ раздавался смех. Кофейная компания попадает в музыкальный бизнес. В 1994 году в кофейнях родилась еще одна идея. Она направила Starbucks в новом направлении, о котором я и не помышлял – в музыкальный бизнес. Эта идея зарождалась в университетской деревне, одном из первых мест расположения кофеен Starbucks, городском торговом центре с эклектичным подбором клиентов – студенты, профессора и богатые домовладельцы.
Тимоти Джонс, управляющий кофейней, 20 лет проработал в звукозаписывающей отрасли и любил музыку так же сильно, как кофе. Мы уже давно работали с AEI Music Network, которая предоставляла нам запись года, преимущественно джаз и классические инструментальные пьесы. В 1988 году Тимоти спросил, можно ли ему самому выбирать пленку из ежемесячных списков AEI. Он начал экспериментировать в своей кофейне с музыкальными жанрами, оценивая реакцию посетителей в разное время суток. Постепенно он добавил джазовый вокал, к примеру, Эллу Фицджеральд и Билли Холидей, и разнообразил выбор классики. Благодаря своим профессиональным интересам и инициативности Тимоти стал музыкальным экспертом Starbucks. Посетители хвалили его за игравшую в кофейне музыку и спрашивали, где можно купить эти записи. Приходилось объяснять, что это специально подобранный для Starbucks альбом, не для продажи. В конце 1994 года Тимоти предложил составить свой собственный альбом на пленке или диске. Он считал, что посетители его расхватают. Примерно в то же время AEI записала для нас несколько аудиокассет под названием Blue Note Ears с использованием джазовых композиций 1950-х и 60-х, большинство записей которых имело знаменитую марку Blue Note. Туда вошли Джон Колтрейн, Арт Блейки, Бад Пауэлл и Тhelониус Монк. Посетители их обожали. Дженнифер Тиздал, наш директор по маркетингу розничных продаж, завтракала как-то в воскресенье с приятелем из Лос-Анджелеса Дэйвом Голдбергом. Дэйв работал в отделе развития новых направлений в бизнесе компании Capitol Records, которая владела лейблом Blue Note, и рассказал о пришедшей ему в голову идее продвигать музыку Capitol с помощью предприятий общественного питания и розничной торговли. «А как насчет Starbucks?» – предложила она. «В наших кофейнях играют много джазовых композиций». Мысль оказалась удачной. Дэйв слышал музыку с Blue Note в наших кофейнях, и у него родилось множество идей совместной работы. В имидже обеих компаний присутствовал фактор спокойствия, и от этого взаимодействия мы все могли выиграть. Capitol уже давно искала способы привлечь к своей музыке более широкую аудиторию, особенно к джазу. Дженнифер помогла ему связаться с Тимоти Джонсом из университетской деревни. Вместе они придумали следующее. Starbucks отберет несколько композиций Blue Note, их запишут на диск и станут продавать исключительно в наших кофейнях. Они тщательно обдумали идею и представили ее Говарду Бейеру. Он нашел ее достаточно интригующей и познакомил с ней Гарри Робертса, одного из самых креативных директоров Starbucks. Гарри всегда интересовали новые товары. Он тоже загорелся этой идеей. Сначала пришлось провести некоторые исследования. Тимоти просмотрел карточки жалоб и предложений посетителей за 2 года из всех регионов и нашел сотни просьб о продаже записи музыки, которая звучала в наших заведениях. Спрос был ошеломляющий, а мы ни сном, ни духом не ведали о нем. Многие посетители – люди среднего возраста, с детьми, и у них нет времени бродить по музыкальным магазинам и просматривать альбомы или слушать новые композиции. Но, услышав в Starbucks что-нибудь хорошее, они хотят купить это прямо здесь. В декабре 1994 года мы устроили испытательное прослушивание. У Кенни Джи вышел альбом праздничной музыки Miracles, который мы посчитали подходящим для теста в кофейнях. Станут ли люди покупать к кофе музыку? На самом деле, как только диски Кенни поступили в продажу, их буквально смели с прилавков. Джаз и яванский кофе, похоже, хорошо воспринимаются вместе. Всякий, побывавший в Голливуде, узнает высокое цилиндрическое здание Capitol Records, напоминающее стопку пластинок со шпилем наверху. Увидев его много лет назад, я пожалел, что не могу войти. 31 января 1995 года я вошел в это достопримечательное здание с Гарри и Тимоти, чтобы встретиться с Гэри Гершем, президентом и генеральным директором Capitol Records. Вдоль коридора на стенах висели фотографии знаменитых певцов и музыкантов. Мы прошли мимо студий, где записывали свои хиты Фрэнк Синатра, Нэт Кинг Коул и многие другие великие личности. Мы поднялись на последний этаж и были встречены Гэри, Брюсом Ландвеллом, президентом Blue Note и дюжиной других руководителей. Blue Note Records очень понравилась идея Starbucks составить для себя сборник джазовых хитов и продавать их на эксклюзивном компакт-диске. Для них это был способ оживить интерес к старым записям Blue Note. Вся звукозаписывающая отрасль искала альтернативные способы выставить на показ музыку для слушателя, поскольку старая схема продаж радиостанции и музыкальные магазины уже не срабатывала.
Мы решили выпустить в ближайшем году ни много ни мало 5 дисков с использованием не только композиций Blue Note, но и другой музыки из каталога Capitol. Тимоти ушел из кофейни и работал над компиляцией целыми днями. Он стал часами просиживать в архивах Blue Note, прослушивая ее несравненную коллекцию великолепных джазовых композиций. Он обнаружил редко проигрываемую фортепианную версию «I Get a Kick Out of You» в исполнении Нета Кинга Коула. Альбом был готов всего через несколько недель. Мы держали весь проект в секрете, чтобы застигнуть мир врасплох. Релиз этого альбома поддерживала миллионная рекламная кампания под названием Blue Note «Избранная». Наши специалисты по кофе Мэри Уильямс, Тим Керн и Скотт Макмартин даже разработали новую кофейную смесь «Синяя нота» с мягким, ярко выраженным вкусом, нашу первую смесь за 4 года, чтобы дополнить задушевные звуки музыки. Сотрудники отдела дизайна разработали для нее синюю упаковку в джазовом стиле. В том месяце Дженнифер и Тимоти договорились с джаз-бандами из местных школ о концертах в наших кофейнях в 38 городах. Еще мы разработали материалы для рекламной кампании в самих кофейнях на основе упаковки для кофе и дисков и обернули всю кофейню в синий цвет. Некоторые управляющие кофейнями, заразившись энтузиазмом, даже подвесили под потолком сделанные из бумаги синие музыкальные ноты. Ввод смеси «Синяя нота» 30 марта 1995 года совпал с открытием самой большой нашей кофейни на Астор Плейс в Гринвич-Виллидж в Нью-Йорке. Это превосходное помещение площадью 4000 квадратных футов с высокими потолками и окнами с 3 сторон. Телониус Монк-младший приехал на праздник, и специально по этому поводу был устроен концерт записывающегося на Blue Note артиста Бенни Грина. Мы с Дэйвом Олсоном приехали проникнуться настроением, а с нами Гэри Герш и Блюнс Ландвелл. Мы все, с позволения сказать, тащились от джаза. Хотя мы были полны энтузиазма, все-таки не было уверенности в том, как отреагируют посетители. В кофейнях, подобных нашим, обычно не продавали дисков, и вполне можно было допустить, что продать удастся только 10 тысяч экземпляров. На деле же продалось 75 тысяч дисков Blue Note Blend, причем до появления на прилавках, и нам до сих пор звонят от Сан-Диего до Атланты и просят их. Ральф Саймон, в то время вице-президент Capitol Records, сказал через несколько недель после выхода пластинки, что она попала бы в первую десятку джазовых чартов Billboard, если бы ее продажи отслеживались так же, как отслеживаются традиционные альбомы. В том же году мы выпустили 3 дополнительных компакт-диска, за которыми последовало еще 6 в 1996 году, варьируя от джаза к классике и блюзу. В апреле 1996 года, представляя альбом Blue Note 2, мы устроили в Сиэтле мероприятие под названием «Горячая Ява. Прохладный джаз», пригласив школьные джаз-банды для игры на открытом воздухе и организовав жюри из известных местных музыкантов. Таким образом, нам удалось собрать деньги на осуществление музыкальных программ этих школ и внести свой вклад в процветание города. Наш второй большой хит вышел летом 1996 года и назывался «Blending the Blues». Это была ретроспектива чикагского блюза. Туда вошли такие исполнители, как Howlin' Wolf, Etta Джеймс и Мэдди Уотерс. Имел ли смысл подобный набег на музыкальный бизнес для такой компании, как Starbucks? Безоговорочное «да». С одной стороны, это резко увеличило объемы продаж, особенно в апреле 1995 года, когда на рынок вышел CD Blue Note Blend. Продажа музыкальных CD не была простым маркетинговым ходом, продиктованным сверху. Идея генерировалась прямо в кофейнях. Она стала прекрасной иллюстрацией характера Starbucks. Атмосфера, которую ищут люди, приходя к нам, стала еще теплее, а сотрудники почувствовали, что мы готовы испробовать любую рискованную идею, если она соответствует нашим эстетическим запросам. Я осознаю, что отдельный человек иногда ощущает себя песчинкой среди 25 тысяч партнеров быстро растущей компании. Но Дайна и Дэн, Энн и Грег, Тимоти и Дженнифер – доказательство того, что в компании поддерживают творческую инициативу. Вполне возможно, что самая многообещающая идея для будущего Starbucks зарождается сейчас в голове новичка-бариста. Я надеюсь.